Что? Почему? Езжай давай, друг. Поеду я в Чечню и поеду я в Дагестан. Поехали! Не знаю, как еще встретят чеченские посты. Вот что ты хочешь сделать? Ну что, привет, город Грозный. Ну, тут никакого поселения нету. Да как? Вы что? Ну, по ощущениям, я все дальше и дальше уезжаю от цивилизации. Седалище уже подзатекло. Я снова раб цивилизации. Место занято, там сумка. Я птица-бородач. Все отлично. Если у меня сейчас здесь еще и безналичный расчет примут, это будет вообще просто фиеста. Друзья, всем привет! Это я, Максим, вы на канале Мотомаксимус. А значит, сегодня мы едем в новое приключение, в новое путешествие. Итак, у нас на календаре конец сентября месяца 2020 года. Отправляюсь я в Чечню и в Дагестан. Чтобы вы понимали, что вас ждет в этом фильме, мой примерный маршрут таков. Сегодня я еду в Чечню на высокогорное озеро Козиной-Ам. Оно находится на высоте порядка 2000 метров над уровнем моря. Находится прямо на границе с Дагестаном. Переночую там, в гостинице. А дальше я поеду через перевал Харами. Спущусь в Дагестан. И оттуда поеду вначале на Ирганайское водохранилище, потом на Черекское водохранилище. Также я планирую дальше спуститься в сторону Махачкалы и Каспийска. И на обратном пути планирую еще немного съехать и посмотреть Бархан-Сарыкум. Это пустыня, которая находится в Дагестане, там реальные пески. Вот таким, друзья, я вижу этот маршрут. Каким он получится на самом деле, мы с вами узнаем. Впереди у нас 3 дня путешествия и красивых гор. Так что поехали! Ох, смотрю я в свой телефон и понимаю количество непрочитанных сообщений. Ох, закончится отпуск, будет у меня работушки, мама, не горюй. Подъезжая к границе с Чеченской Республикой, я был уверен, что меня остановят и вручат то ли справку, то ли пропуск. По словам путешественников, да и по словам местных, в республике сохраняются очень жесткие карантинные меры и дается чуть ли не 2 часа на то, чтобы проехать республику. Но по факту меня даже никто не остановил, и я продолжил движение. Температура 25,6, почти 26 градусов. Ну, ехать довольно-таки тепло. Не холодно, не жарко, прям отлично. Ну что, привет, город Грозный. Давненько мы с тобой не виделись. Напомню, что в город Грозный я заезжать не буду. Поеду сразу в сторону Шали и потом на озеро Кизиной, потому что хочу попасть туда, пока светло. Я вот сейчас еду в сторону Грозного и вспоминаю, как мы поехали в Чечню первый раз. Это был 2010 год. Друзья, байкеры, мотоциклисты позвали нас, показали нам Грозный, показали нам Чечню. А они впервые свозили и показали мне озеро Кизиной-Ам. Я не знал о его существовании до того момента. Им вообще огромное спасибо за то, что они открыли для нас эту республику, показали красоты все. Сейчас многие из них в делах, в работе. Многие не катаются на мотоцикле, но если они смотрят этот фильм, привет вам огромный. Всем
славным сынам Чеченской Республики. Я верю в то, что когда-нибудь вы сядете на свои мотики, и мы еще раз с вами прокатимся обязательно. Во всяком случае, очень хочется верить, чтобы было именно так. Так, вот, я ухожу в сторону Ведено. Все правильно. Добро пожаловать в Ведено. Вон он, перевал. Видите? Гора разрезана дорогой. Вот туда мы сейчас поедем. Перевал Харами. Прошел крайний пост перед озером. Но как-то странно, меня почему-то после поста направили вот сюда на грунтовую дорогу. Хотя вот там наверху, я знаю, есть асфальтный дублер. Вот, блоки стоят, перекрыто. Ну, какие-то нюансы, видать, есть. А вот ребята тоже путешественники. Привет! Приветствую! Привет! Откуда сами? Сами с Салушты, с Крыма. А, с Крыма? Я в Крыму был буквально 2 недели назад. Привет. Мы едем с Москвы. Ну, понятно. Все катаются. Границы закрыты, все внутри. Это наша первая поездка. Это мы взяли, купили его в Москве. Ну, правильно, хороший мотоцикл. Чё? И прям сейчас вот... Тур-эндуро, кто сел один раз, все, потом уже ничего, ни спорты, ничего не нужно. Хорошей дороги вам, удачи! Катайтесь, друзья, катайтесь. Это классно. Не может же столько людей заблуждаться в том, что это круто. А вот здесь вот красивое место для фото. Мы первый раз, когда ездили, когда здесь была еще гравийка, останавливались здесь, фотографировались с друзьями. Ну вот, кстати, покажусь, друзья. А то все от первого лица, да, от первого лица. Перевал Харами, чудесное место, очень красивое. Вот там внизу ущелье за моей спиной. Ждет нас сегодня ночевка на озере Кизиной-Ам. Достойно завершаю отпуск. Что могу еще сказать? Надеюсь, дождя не будет. Вот дождь не хочу. Если еще эти в 3 дня не будет дождя, это будет просто идеально. Это будет просто идеально. Вот давайте так договоримся. Сегодня дождя нет, в четверг дождя нет и в пятницу нет. В субботу, воскресенье уже можно. И вот так будет отлично. Ага, а вот и солнце. Вот и солнце. Получается, мы поднимаемся уже выше тумана даже. Пробиваются лучики солнца, поэтому возможно так, что за перевалом будет совсем другая погода. Кизиной-Ам прямо 9 километров и до Ботлиха 37 километров налево. Завтра уйдем налево, а сегодня мы поедем на Кизиной. Вот, смотрите, кусок тумана завис. Дальше в ущелье к озеру не идет. Здесь чисто. О, здесь АЗС появилась. Ничего себе. Круто. Ну а нам сюда Spa and Extreme, Кизиной отель. А вот он, отель Кизиной. Ресторан-музей, а вход, если я не ошибаюсь, с другой стороны.
Ну, в общем, заселился я в номер за 2000 рублей аж. Ну, по номеру чуть позже расскажу, покажу все, что в нем есть. А сейчас, пока светит солнце, я даже переодеваться не буду, перекусил немножко. Хочу поехать и объехать Кизиной вокруг. Мне интересно переехать на другую сторону, на другой берег, там грунтовая дорога, но очень интересно мне там покататься. Поэтому поехал, пока светло. Высокогорное озеро Кизиной Ам самое большое по площади озера Чечни и Большого Кавказа. Расположено на границе Виденского района Чеченской Республики и Ботлихского района Дагестана на высоте 1869 метров над уровнем моря. Поверхность озера 2,4 километра. Водоем образовался в результате запруды двух малых рек – Харсум со стороны Чеченской Республики и Кауха со стороны Республики Дагестан. Вероятной причиной образования запруды называют землетрясение. Глубина озера достигает 74 метра, протяженность озера с севера на юг 2 километра, а с запада на восток 2,7 километра. Максимальная ширина 735 метров, длина береговой линии 10 километров. Вода в озере холодная, летом температура на поверхности не поднимается выше 17-18 градусов по Цельсию. Температура воды в нижних слоях примерно 7-8 градусов. Зимой озеро замерзает, толщина льда в отдельные годы достигала от 70 до 80 сантиметров. В 1970-1980-х годах на берегу озера располагалась база Олимпийской сборной по гребному спорту СССР. Во время военных действий на территории Чеченской Республики база была полностью разрушена. Несмотря на то, что начинается дождь, я все-таки съехал с дороги прямо к воде. Вот именно сюда я приезжал первый раз, много лет назад. Именно с этой точки я помню озеро Кизиной. Вот там на горах были надписи всякие камнями сделаны. Даже я поднимался, где-то оставлял надпись КМВ, Кавказские минеральные воды, или же Кобзарь Максим Валерьевич. Но надписи я не вижу. То ли их природа поглотила, то ли убрали. Вот. А вот оно озеро, озеро Кизиной Ам. Шикарное, красивое озеро, высокогорное. Вон стоит в виде треугольника мой отель с таким же названием «Отель Кизиной». Стану так символично под флагом Белоруссии. Дай бог, чтобы у белорусов все было хорошо. Чтобы прекратились их волнения все. Все у них наладилось в стране. Так, ну все, накрываю мод чехлом и иду домой. Все, до завтра, мотоцикл. Мое жилище. Сейчас я вам его подробненько покажу и расскажу, что здесь есть. Вот есть поломанный крючок. 2 поломанных крючка, 3 поломанных крючка. Давайте я вам покажу номер и что он из себя представляет, и что вы получаете здесь, в отеле Кизиной Ам, за 2000 рублей. Соответственно, вы входите, вот небольшой тамбур, ну, в принципе, достаточно здесь места. Вешалка с поломанными крючками, зеркало. Здесь сразу справа санузел. Ну, в принципе, все чисто, хорошая душевая кабина. Есть полотенца чистые, есть одноразовые шампуни, мыло, даже зубная щетка. Там я вижу, есть одноразовые тапочки. Вот, ну и проходим сюда. У меня спросили, буду я один или вдвоем. Я сказал один, и мне все равно дали вот такой номер. Ну, возможно, здесь нету номеров с двуспальными кроватями, а может быть, ну не знаю, в общем. Здесь вот такой вот шкафчик, ну, все очень просто, да, дверь вот здесь вот чуть-чуть заваливается. Вот, также здесь есть телевизор, наверное, даже работает, я не включал, не проверял. Ну и самое кайфовое, конечно, это то, что есть балкон. Есть вот такой балкон с видом на озеро. Ну и вот она, парковочка, вон стоит мой мотоцикл. В общем, вполне приемлемо за 2000 рублей, я думаю, в таком месте, высоко в горах, это, я считаю, соотношение цена-качество норм, вполне. И, кстати, по поводу еды, в этот раз в путешествие я с собой взял вот такие вот рационы, вот индивидуальный рацион питания, не для продажи, это армейские индивидуальные рационы питания. У меня рацион питания под номером 7. Мне их досталось определенное количество штук от моих друзей.
Я взял специально его в это путешествие, чтобы распробовать. Питаюсь пока что только им, ничего не покупал другого. Зимой, когда у меня будет время, я обязательно дам обзор на этот индивидуальный рацион питания. Вкусно, невкусно, сытно, не сытно. Ну, пока мне нравится, скажу, вот, забегая вперед, пойдем гулять. Друзья, перед вами спортивно-туристический комплекс Козиной Ам. Он включает в себя гостиницу на 58 номеров, люкс-коттеджи общей вместимостью 40 человек, а также VIP-коттедж. Ресторан, баню, спортивный комплекс площадью 1200 квадратных метров, спортивные площадки, лодочную станцию, пирс и другие объекты. Сотрудники отеля сказали мне, что здесь планируется строительство канатной дороги, конференц-зала, ресторанного дворика, выполненного в этнографическом стиле, а также планируется разработка и реализация конных, пеших, вело- и квадроэкскурсий, строительство палаточного городка. Я думаю, стоит посетить это место в ближайшие годы и увидеть реализацию всего запланированного. На небе тучи, ну и температура уже градусов, наверное, 9. Довольно-таки прохладно. Так что я пойду отдыхать, а завтра встану пораньше и вперед в сторону Дагестана. Друзья, всем доброе утро. Начало второго дня моего путешествия. Встречаю его на Козиной Ам. И посмотрите, какая погодка. В общем, мне повезло, небо чистое, ни единого облачка. Сейчас пойду распаковывать мотоцикл, заведу его, позавтракаю и в путь. Класс! Кстати, в 2000 рублей за номер входит еще и завтрак. Завтрак в ресторане. Очень аутентичное местечко, сейчас покажу. Доброе утро! В общем, накормили меня в ресторане. На завтрак были яичница, сыр, хлеб, кофе. Кофе, кстати, как я люблю, обычный кофе растворимый и молоко. Поэтому я завтраком очень доволен. Иду собираться и в путь. Переезжаю перевал Харами и еду в сторону Дагестана. Все отлично. Выезжаю из долины озера и на вершине перевала Харами поворачиваю направо по указателю в сторону города Ботлих. Общая протяженность перевала от озера Козиной Ам до Ботлиха примерно 40 километров. От вершины перевала, где как раз и проходит граница между Чечней и Дагестаном, асфальт заканчивается и начинается грейдированная дорога. Я проходил этим маршрутом в 2017 году и запомнил эту дорогу именно такой. Замечательные виды. И, кстати, вот отсюда, с этого места, вон видна база Козиной Ам, где я ночевал. Ну и справедливости ради нужно сказать, что за 3 года эта дорога все-таки изменилась. Она стала более ровной, и по ней теперь можно проехать практически на любом транспорте. У меня на канале есть даже небольшой ролик о том, как я проходил этот перевал в 2017 году. Но, признаюсь честно, он мне самому не очень нравится. Это был период, когда у меня не было камеры GoPro, и я не снимал и не выкладывал мои путешествия на канал. Но именно после этой поездки я решил снова вернуться к любимому делу и начал снимать фильмы о моих путешествиях. Пока спускаюсь по серпантину, у меня есть возможность наблюдать по левую руку первое селение большое. Вот вы видите его внизу, возможно даже 2. Вот там еще наверху тоже, я не знаю, то ли это один поселок, то ли это 2 разрозненных. Это вот первое высокогорное селение. Ну, конечно, люди селятся в таких местах живописных. А вон на горе, на камере, наверное, не видно, вон еще одно село какое-то. Ну, прям люди живут в очень крутых местах. Я свидетель того, как прокладывают дорогу. Добрый день!
А вот большой КПП, видать, его построили здесь, потому что я его не помню. И вон он, я уже вижу асфальт, его здесь не было, это 100%. Направо дорога уходит на Ботлих, но там была грунтовка, причем грунтовка убитая. Теперь там асфальт. Ну, вообще круто, вообще. Скоро, я только думаю, здесь появится асфальт. Выключаю камеру, потому что КП снимать нельзя. Ну что, друзья, кто, как и я, давно здесь не был, посмотрите, какая тут теперь крутая дорога. А виды какие, вы посмотрите, а? О, горы, горы. Отчего вы такие красивые? Вы знаете, есть у меня друзья, которым я порой показываю вот эти вот кадры со своих путешествий, фотографии. Я говорю, посмотри, ты посмотри, мурашки по коже, ты посмотри, как круто. И они такие говорят, ну и что такого? Да как, вы что, ну как, что, вы посмотрите, какой он крутой. Этот хребет скалистый, эти повороты, эти горы, реки горные, ущелья. Но опять же, все относительно, у всех свои мерила. Возможно, кто-то видит красоту в новом айфоне больше, чем вот в этом. Каждому свое. Спустившись до Ботлиха, а после до поселения Тлох, я ушел направо в сторону места под названием Матлас, которое располагается на высокогорном Хунзакском плато на высоте 1800 метров над уровнем моря. Я бывал там в 2015 году и помню, что был впечатлен красотой тех мест. Плюс ко всему я выбрал серпантинную дорогу без асфальта, проходящую через селения Харахи, Амишта и Цалкита. По картам было понятно, что это не самый легкий маршрут, но взамен я рассчитывал на прекрасные виды ущелий и гор. Ну вот я проехал поселок Тлох, и начинается опять грейдер. Асфальт закончился. Опять идем по гравийке. Ну, я ж хотел горных серпантинов. Вот, пожалуйста. В начале этой грунтовки тоже стоял знак, что ведутся ремонтные работы. Ну, пока что из ремонтников это вот первый ремонтник, которого я увидел. Здравствуйте. В горах, что мне нравится, я остановился сейчас воды попить. Тут мало машин ездит, ну и за это время 3 автомобиля меня проехали. Причем проехали молодые ребята, средний возраст и старшее поколение. Все остановились, спросили, все ли у меня нормально, нужна ли мне помощь, и пожелали удачи. Я вот бывало останавливался в крупных городах где-нибудь, стоял, и что-то никто у меня не спрашивал, нужна мне помощь или нет. Ну, кроме моих братьев-мотоциклистов, которые, в принципе, по всему миру ведут себя так же, как ведут себя люди в горах. Сюда подъедут, спросят. Ну, я имею в виду нормальных мотоциклистов, а не тех ребят, которые там купили себе мотоциклы, чтобы телок снимать. Все говорят, страшно в горы ехать. Ну, с одной стороны, да, есть определенные опасности, сопряженные с путешествиями вне цивилизации, но с другой стороны, любого человека, который ты здесь встретишь, готов тебе помочь. А в мегаполисе вряд ли. Людей много, а человеков мало. Тут еще спорный вопрос. Где опаснее находиться, тут или там? Какой вид, друзья! Я сейчас нахожусь, наверное, на одной из самых высоких точек этого перевала. Вот он мой мод. Вот такая дорога. Вот парит орел, сопровождает меня. Прям близко-близко он ко мне. Здоровый, зараза. Красавец. А вот внизу ущелье. Вот там, я так понимаю, вот за этой горой Тлох. Город, который я проехал. И вон дорога, серпантин, которая подняла меня сюда, на гору. Вон река. Если бы я поехал прямо вон туда, я бы ушел тоже в не менее красивое ущелье. Если вам не хочется вот мучиться по грейдеру, от Тлоха уходите левее, там идет асфальт. Я 2 года назад ездил этой дорогой, тоже очень красивая, там такой каньон будете проезжать. Тоже очень круто, но у меня сегодня задача другая, поэтому еду вот сюда. Очень красиво, ребят, прям очень.
я все дальше и дальше уезжаю от цивилизации. Вон пацаны на муравьях гоняют. И ништяк. А мы тут выпендриваемся. Такие у нас мотики, не такие. Неважно, какой у тебя мотоцикл. Важно, зачем он тебе и что ты с ним делаешь. И счастлив ли ты, когда ездишь на нем. О, что это такое? Это асфальт. Это асфальт. А почему мне не туда? Я хочу туда, где асфальт. Ну все, друзья, закончился грейдер и начался асфальт. Я приехал в очень крутое место. Я здесь уже однажды бывал. Называется оно Матлас. Добрый день. А можно на Матлас подъехать? Конечно. Деньги надо платить, нет? Спасибо. Название Матлас это место получило благодаря небольшому высокогорному селению, которое находится неподалеку. Вот такой здесь арт-объект. Но на самом деле фишка не в нем, а фишка в том, какой отсюда открывается вид. И вот такой вот отсюда открывается крутой вид. Там вон, кстати, сделали мостик такой для любителей экстрима. Можно подходить над пропастью. И вон, если не ошибаюсь, зиплайн натянут. Развивается курорт. Вон высокогорное селение какое-то. Вон там тоже внизу поселения разные. Но вид очень красивый. Спросил разрешения. Тут стоят такие беседки. Мне разрешили здесь покушать. Сейчас время обеда. Как раз перекушу и двину дальше на Хунзах и на все водохранилища. Как я понял, я пройду их все мимо. Пройду как раз тоннель. Красивый очень. В общем, обед и двигаем дальше. Сегодня у нас на обед в нашем ресторане каша рисовая с говядиной армейская. Так, руки вытрем и будем есть. Еще икра кабачковая. Как тут харчей, мама, не горюй. И витаминки даже есть. Как и обещал, сделаю полный обзор на этот рацион питания. Все, я пообедал. Спасибо этому месту за гостеприимство. Еду дальше. Впереди у меня Ирганайское водохранилище, ГЭС, Сулахский каньон. И планирую к вечеру быть в Махачкале. Посмотрим, как оно пойдет. От Матласа я выдвигаюсь в сторону Ирганайского водохранилища, и мой путь пролегает через Хунзакский район Дагестана. Хунзакский район – это территория некогда аварского ханства, существовавшего здесь вплоть до 19 века. И сегодня район населен на 97% аварцами и лишь на 3% остальными национальностями. Хунзакская плата – это само по себе уникальный памятник природы, и лично от себя я советую вам его посетить. Пожалуй, самым известным уроженцем этих земель был поэт Расул Гамзатов. Здесь повсюду его плакаты и даже открыт мемориал в его честь в его родовом селе Цада. По трассе я обратил внимание на один из баннеров вдоль дороги, на котором были написаны стихи Расула Гамзатова, которые, пожалуй, в полной мере передают отношение этого человека к его родной земле, где он родился и вырос. Стихи «Мой Дагестан». Когда я, объездивший множество стран, усталый с дороги домой воротился, склонясь надо мною, спросил Дагестан: «Не край ли далекий тебе полюбился?» На гору взошел я и с той высоты, всей грудью вздохнув, Дагестану ответил: «Немало краев повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете». Спустился в ущелье, повернул налево
Прямо на повороте блокпост. И вот двигаюсь вдоль реки. Теперь она у меня по левую руку. Двигаюсь дальше. Ух, какие скалы! Вот это круть, а! Река становится больше, шире. Она уже не такая стремительная, как в горах. Но зато она уже прям разливается. Смотрите, какой вид. Ирганайское водохранилище – это водоем, образованный на реке Аварская Кайсу в результате строительства Ирганайской ГЭС. На берегах расположены поселок Шамиль-Кала, села Ирганай, Зирани и Майданская. Площадь водохранилища при нормальном подпорном уровне 18 квадратных километров, длина его 21 километр. Строительство плотины Ирганайской ГЭС было начато еще в 1977 году, но гидроэлектростанция превратилась в один из советских долгостроев. В результате затопление водохранилища было закончено только в 2008 году. При создании водохранилища было затоплено 940 гектар сельхозугодий и садов, перенесено 521 строение. Полному переселению в результате затопления подверглось село Ирганай, частичному села Зирани и Майданская. В результате спешки, с которой происходило затопление водохранилища, санитарной очистке подверглось только 30% его ложа. Под воду ушли невырубленные сады, дома, хозяйственные постройки и даже кладбища. Ну, собственно, друзья, вот она плотина. Я так понимаю, за ней это дамба, и за ней находится вода. Ирганайское водохранилище. Ну, а нам надо ехать дальше. Поэтому не будем терять время ни минуты. Все-таки я не удержался и съехал немножко с дороги. Вот он, сливной шлюз с Ирганайского водохранилища. Я так понимаю, он совсем чуть-чуть открыт. А если его полностью открыть, то отсюда лупанет такое давление, что ого-го. Вот это все бетон, видите, все бетоном залито, чтобы удержать ту мощь, которая там находится. Двигаюсь в сторону Махачкалы, поеду через Ботлих. И по пути должен я увидеть еще обязательно Сулакский каньон. Как я понял, все это у меня будет по пути. Опять красота, сколько ж можно? С утра еду, все время красиво и красиво, а? Это что за день такой? Класс! Продолжая любоваться красотой этих мест, я планировал спуститься до Ирганайской ГЭС, а после подняться по серпантину и пересечь по туннелю Кавказский хребет, выйдя на город Буйнакск. От Буйнакска были планы повернуть налево в сторону города Черкей, посмотреть Черкейское водохранилище и знаменитый Сулакский каньон. Но на моем пути у меня был Гимринский туннель, который как раз таки пересекает Большой Кавказский хребет, и погода по ту сторону туннеля внесла свои коррективы в мое путешествие. А как круто поменялась погода. С одной стороны туннеля жарко, солнце светит, а с другой стороны туннеля все затянуто тучами. И так ехать попрохладнее. Интересно. Я, друзья, специально остановился. Сейчас вам покажу карту. Вы спросите, а где же Сулакский каньон, собственно? Ну, на самом деле, да. Вот в сам Сулакский каньон я в этот раз не поехал. Почему? Потому что вот поэтому не поехал. Потому что в районе Сулакского каньона вот такая же. Там все затянуло, и у меня навигатор подключен к интернету, он показывает там дожди и показывает там погоду плюс 5, плюс 6 градусов. Мне хотелось посмотреть его при солнечной погоде, взять лодку в аренду, прокатиться на лодке, но всего этого не сделаю. Да и, признаюсь честно, я устал порядком, поэтому еду в Махачкалу, Сулакский каньон остается у меня на потом. Так что, друзья, будет повод вернуться.
друзья, я в Махачкале, в отеле Лорд. Ссылочку на отель тоже оставлю в описании. Ну, это вам для сравнения. Вот такой вот бетонный куб у меня. Санузел. Ну, в принципе, вроде бы все чистенько и вроде бы все ничего. Но вчера ночью я ночевал в отеле Казиной за 2000 рублей с видом на озеро, а тут за 2400 я ночую с видом на кусты. Но есть пруд. Есть пруд. Завтра я вам его покажу, потому что темно, вы его не увидите. А за мной сейчас заедут мои друзья. У нас будут танцы. Так что поехали. Всем доброе утро. Вчера с друзьями мы хорошенько посидели, общались долго, допоздна, поэтому сегодня с утра выспался. Сейчас на часах у нас начало 9. Пойду узнаю, входит ли в стоимость моего номера завтрак. Позавтракаю, либо тут у себя, либо там, если входит, и буду выдвигаться домой. Перед выездом покажу вам отель и территорию. Завтрак в стоимость номера все-таки входит. Вон там на парковке стоит мой мотик. Ну, отель так ничего сверхъестественного снаружи, конечно, не казиной, но зато у него есть тоже свой маленький выход к воде. Сейчас я вам покажу. Вот такие лежаки. И вот у вас есть возможность выходить и любоваться озером. Оно называется Акгёль. В принципе, для Махачкалы нормальное соотношение цены и качества. Персонал вежливый, кормят вкусно. Пойду собираться. И Бархан Сарыкум нас сегодня еще ждет. Итак, друзья, мы отправляемся к Бархану Сарыкум. Название его переводится как «желтый песок». В 18 километрах от Махачкалы расположен удивительный памятник природы – огромный песчаный бархан Сарыкум. Бархан находится на охраняемой территории в составе Дагестанского заповедника, который был создан 9 января 1987 года. Вот я подъехал к указателю Дагестанский заповедник Сарыкумские барханы. 4 километра. Бархан Сарыкум – уникальный природный памятник Дагестана, который официально признан геологами вторым по величине в мире. На территории Европы и Азии аналогично больших барханов нет вовсе. Протяженность бархана Сарыкум 12 километров, его ширина 4 километра, а высота из-за песчаных ветров колеблется в районе 250 метров. Сколько лет существует бархан, точно неизвестно, однако этот небольшой кусочек азиатской пустыни в самом сердце дагестанских гор однозначно насчитывает несколько сотен тысяч лет. Добрый день. Сколько стоит подняться, посмотреть? Здравствуйте. 50 рублей. 50 рублей плачу. Так, ну, небольшое разочарование меня ждало у кассы. Подъем на бархан всего 50 рублей. Ну, это вообще приемлемая плата. Ну вот коптер мне туда пронести даже не разрешили. Я спросил, почему. Мне объяснили, здесь живет популяция птиц, сапсанов. Были случаи, что сапсан нападал на коптер, разбивал коптер, погибал сам. Поэтому съемка на коптер запрещена. Узнай, какая ты птица. Тювик, чеглок, курганник, орел-могильник и бородач. Я хочу... Я на бородачатину, короче. Я птица-бородач. Если верить этой схеме. Но все равно нужно подняться, все посмотреть. Пусть без коптера, но поснимаю на камеру и покажу вид оттуда вам. Идем вверх. Вверх ведет вот такая железная дорожка. И, кстати, с нее ни в коем случае нельзя сходить. Меня предупредили, потому что здесь водится куча разных ползучих гадов, ядовитых. Поэтому нежелательно там ходить. Так, ну, 15-20 минут вверх, подъем. Я пошел.
Удивительный факт об Архане Сарыкум заключен в том, что находится это природное чудо не на пустынной территории и даже не на морском берегу, а на глинистой степи. Причем до сегодняшнего момента точно неизвестно, как и откуда эти пески здесь появились. Существует огромное количество легенд, связанных с этим местом, а вот ученые выдвигают гипотезы, что пески появились здесь в результате очень мощного урагана, который циклоном принес их сюда. И мой вам совет, друзья, возьмите с собой водичку попить. Я вот не взял, жалею. Все, мы на вершине. Ну, на туристической вершине. Есть вон точки повыше, конечно, но туда дорожки не ведут. Можно попробовать пойти, но, признаюсь честно, силушек, боюсь, не хватит. Ну что, друзья, предлагаю закончить наш фильм кадрами с Бархана Сарыкум. Я здесь, на вершине Бархана. Я вам всем советую, если вы будете здесь, обязательно поднимитесь, посмотрите. Место интересное, классное. Я поеду домой. Думаю, по трассе уже ничего красивого, интересного я не увижу, да и вам нет смысла это показывать. Поэтому завершаю видео. Желаю вам удачи и по традиции путешествуйте. И всем добра.